ядовитый. Он заливает пустыню Сахару и превращается в облако пара. От высочайшей горы Эвереста ныне осталось мокрое место, а знаменитое озеро Эль спряталось в очень глубокой пещере. Белое море слегка обмелело, черное море совсем побелело, и неизвестно даже у черных, белым его называть или черным. Место могучей реки Ориноко, пик Ориноко стоит одиноко, и очевидно сильно страдает, так он уже никуда не впадает. В небе парят перелетные птицы, не понимая, куда опуститься. К южному тропику птицы летели, а прилетели в царство метели. Возле экватора плавают льдины, бродят пингвины, в степях Украины. И по шоссейным дорогам Европы бегают птицы.